Добро пожаловать на садовый участок. Сегодня камин на садовом участке. Камин – это устройство для сгорания топлива с постоянно открытым топливником. Особенностью английского камина является топливник, углубленный в нишу, а выделение тепла происходит в основном путем инфракрасной радиации. Выделение тепла путем конвекции происходит незначительно. Для эффективного тепловыделения не только излучением, но и конвекцией камин с дымоходом мы выдвинули в помещение на 26-28 сантиметров. Выдвинутый камин с трубой, нагреваясь в процессе топки, эффективно выделяет тепло также и путем конвекции. Устройство и функционирование камина представлено на двух эскизах. У нас топливник цельносварной с дымосборником из стали толщиной 6 мм. Топливник двумя опорными кронштейнами устанавливается на кирпичные стойки искусственной ниши с зазором 8-12 мм относительно кирпичных и бетонных частей камина. Снаружи, на вертикальных стенках топливника с обеих сторон портала приварены по 4 вертикальные радиаторные пластины для более эффективной конвекции. Устройство нашего камина очень простое. Основная часть камина, как говорилось ранее, это цельносварной топливник с дымосборником, свободно подвешенный посредством своих опорных кронштейнов на стойках искусственной ниши. Топливник оборудован съемной решеткой, препятствующей выпадению крупных углей при горении, двумя объемными колосниками и поддоном для золы. Поддон для золы довольно емкий, поэтому очищаем его не ранее, чем через 12-15 топок. Высота и ширина портала нашего камина 600 на 800 мм. Чтобы камин не дымил с такими размерами портала, сечение дымохода рекомендовано 270 на 270 мм, при высоте трубы не менее 4,5-5 метров. При таком сечении дымохода значительная часть тепла уходит в трубу. У нас сечение дымохода трубы 140 на 270 мм. Чтобы камин не дымил, трубу пришлось сделать высотой около 8 метров, а при точной настройке площадь портала уменьшить на 23% за счет полоски жаропрочного стекла шириной 140 мм, установленной в верхней части портала. Решетка свободно устанавливается в две вертикальные направляющие, приваренные с внутренней стороны топливника в нижней части по обе стороны портала. Кстати, решетка с вертикальными пластинами выполнена в виде радиатора, позволяющего дополнительно отдавать тепло путем конвекции. Теперь камин получился не только для души, но и для тепла. При его топке дым наружным воздухом гарантированно втягивается в дымосборник. На протяжении более чем 20 лет эксплуатации камина пришли к выводу, что дрова в начале топки лучше всего складывать колодцем, прокладывая между поленьями бересту и бумагу. Для первичной продувки трубы от застоявшегося в дымоходе сырого воздуха при большом перерыве между топками по краям колодца из дров укладываем вертикально сложенные листы бумаги, газет, тонкого картона. При интенсивном напоре горячего воздуха от сгорания бумаги застоявшаяся воздушная пробка вылетает в трубу, прочищая дымоход. Далее идет обычное горение дров. В процессе горения стенки топливника нагреваются. Инфракрасное излучение идет не только от огня, но и от разогретых стенок перпендикулярно их плоскости.
Внутренняя наклонная стенка излучением нагревает пол перед камином, и он становится теплым. Смотри схему действия радиации на эскизе. Для получения от камина не только тепла и уюта, но и других удовольствий топливник нашего камина оборудован кронштейнами для установки шампуров и решеток при приготовлении различных блюд на открытом огне. Кронштейны установлены на задней стенке топливника и выполнены из нержавеющей стали. Так, не выходя из дома в любое время года, в любую погоду, мы можем с комфортом готовить шашлык, мясо на решетке, рыбу, курицу, утку и тому подобное, подавая это к столу в горячем виде. Дрова при этом желательно использовать только лиственных пород. В процессе приготовления запах мяса не чувствуется, так как весь он уходит в трубу. Но как только блюдо готово и мы вынимаем его, аромат разносится по всему дому. Для создания в доме тепла и уюта можно использовать любые дрова, как лиственные, так и хвойные. Главное, дрова должны быть сухими. При использовании хвойных пород необходимо устанавливать дополнительную декоративную сетку, препятствующую вылету искр. Сетка по ширине и высоте должна гарантированно на 10-15 см перекрывать проем портала. Камин мы топим часто. Это и приятно, и создает сухость и тепло в доме. Золу, получающуюся от сжигания дров, мы используем в качестве калийного удобрения и мягкого раскислителя почвы на садовом участке. До новой встречи на нашем садовом участке! Если видео было полезным или интересным, пожалуйста, оставьте комментарий, подписывайтесь, ставьте лайк.